Басня номер 19. Лисица и терновник. Лисица карабкалась через забор и, чтобы не оступиться, ухватилась за терновник. Колючки терновника искололи ей кожу. Стало ей больно, и начала она его попрекать. Ведь она к нему обратилась как будто за помощью, а от него ей стало еще хуже. Но терновник возразил: «Ошибалась ты, голубушка, ошиблась ты, голубушка, вздумал за меня уцепиться. Я ведь сам привык за всех цепляться». Так и среди людей лишь неразумные просят помощи у тех, кому от природы свойственнее приносить вред.